К другим новостям. Финансовый кризис в авиационной отрасли может повлиять на безопасность в аэропортах. Об этом Атамекен Бизнес сообщил исполнительный директор столичного аэропорта Даулет Хамзин. Он уточнил, что материальные потери не покрывают траты воздушной гавани. И обеспечивать бесперебойную работу и оказание услуг по прежним ценам становится сложнее. В целом, убытки за уходящий год могут составить около 12 миллиардов тенге. Представители аэропорта обратились в профильное министерство с заявкой о повышении стоимости тарифов. Каких именно, знает моя коллега Мульдыр Абдуалиева. Мульдыр, добрый день. Как аэропорты намерены выходить из коронакризиса? Добрый день, Мариам. Аэропорты Нур-Султана инициируют повышение тарифов на взлеты и посадку самолетов. Это связывают с тем, что в последний раз эти самые тарифы были установлены 17 лет назад. Рядом со мной сейчас находится исполнительный директор аэропорта Даулет Хамзин. Даулет Газизович, добрый день. Скажите, пожалуйста, чем обусловлена сейчас данная инициатива и почему аэропорт намерен повысить стоимость тарифов? В соответствии с действующим законодательством у нас регулируемые тарифы устанавливаются раз в 5 лет. Уровень тарифов сейчас в аэропорту Нур-Султан на данную услугу самый низкий среди аэропортов СНГ. То есть меньше $3 за тонну взлетной массы. При таком уровне мы не покрываем даже операционных затрат, связанных с содержанием взлетно-посадочной полосы, а также обеспечением безопасности полетов. По тарифам хочу уточнить, сколько сейчас меньше $3 вы сказали, да? И насколько увеличатся эти тарифы для авиакомпаний? И речь идет только о внутренних рейсах или, скорее всего, только о внутренних, да? Да, действительно, этот тариф устанавливается на внутренние воздушные линии. Сейчас тариф составляет 1400 тенге за тонну взлетной массы, а он повысится до уровня 2100 за тонну взлетной массы. А в какой ситуации сейчас сам аэропорт? Есть цифры, сколько сейчас составляют убытки, какова прибыль? В частности, наше предприятие, доходы нашего предприятия упали более чем на 55% в текущем году. И восстановление экономики нашего предприятия, я думаю, займет ближайшие 3-4 года как минимум. Пока по предварительным прогнозам финансовый результат наш за текущий год принесет нам убыток свыше 12 миллиардов тенге. Мы знаем, что правительство Российской Федерации, Соединенных Штатов оказали поддержку материальную аэропортам. Вы рассчитываете на помощь государства? Да, и действительно в Российской Федерации были применены беспрецедентные меры поддержки авиационной отрасли. Только аэропорты получили свыше 10 миллиардов рублей в рамках первого этапа господдержки. И сейчас прорабатывается вопрос второго этапа господдержки. В Соединенных Штатах Америки авиапредприятиям выделили свыше 60 миллиардов долларов США прямых субсидий из госбюджета. Но, к примеру, в соседней Канаде авиапредприятия не смогли получить, правительство не смогло оказать таких беспрецедентных мер поддержки, и в результате аэропорты канадские были вынуждены поднять тарифы. То есть мы видим выход из этого кризиса есть только два пути. Либо авиапредприятия, аэропорты получают поддержку извне в виде финансовой помощи, либо авиапредприятия вынуждены будут поднимать тарифы. То есть это может отразиться на стоимости услуг для пассажиров? Да. Конечно, это нежелательный сценарий, но если поддержки извне авиапредприятиям оказано не будет в ближайшие годы, то авиапредприятия вынуждены будут поднимать тарифы, чтобы как-то компенсировать потерю доходов. Хорошо, Даулет Газизович, спасибо за ответ. И, уважаемые телезрители, я напомню, что это был исполнительный директор международного аэропорта Нур-Султан Назарбаев Даулет Хамзин. Студия. Это вся информация к этому часу. Вам слово. Спасибо, Мульдыр. Я продолжу.